Ми більше свій хліб відпускати, не будемо. І з затім, Сумська поляниця пішла до зама голови держадміністрації, вибила собі участки під кіоски. І наставила цих кіосків. Так от у мене питання: це наш виробник чи не наш виробник. Всі налоги йдуть туди, в Дніпропетровську. Ну, город отримує. Всі. Ну, всі. <решечная> <решечная> аренду за землю. Нет, нет, нет. Податок с ее получают, <решечной> а больше города не получит. Вопрос в другом. А что противозаконного, если не так делают? Владимир Викторович, я вам вопрос. на прощения. Давайте так. Да. Если они запрещают в магазинах продавать кроме своего чужой хлеба, это дураки. И это торговля, торговля, торговля их вытесит рано или поздно. Какие законные основания запретить Ім продавати хліб самостоятельно. Нікаких. Ми ж з вами обговорюємо. Ми ж не говоримо, що це, взагалі, це Микола Якович розробляв разом з управлінням. Ну я коротко, я коротко наведу приклади. Так? Пере, коли ми робочої групи Галина Владимировна виїжджали по нашим торговим сетям. То, така картина всі практично жалуються, що поляниця навоб, вона зриває, поставки хліба по времени, Люди прийшли по хліб. А вони не привезли, люди постояли і пішли. Потім, те, що вони продали в кіосках, вони вже холодний хліб привозять по магазинам, по нашим торговим точкам. Раз. А потім ви мені скажіть, де ви можете гарантувати, що сьогодні та реалізація хліба в кіосках оприходується по бухгалтерії і лягає на податкову базу оподаткування? Можна скажи? Смотрите, мы сейчас обсуждаем бизнес того товаропроизводителя, к которому не имеем никакого отношения. Мы бизнесмены собрались для того, чтобы на свой страх и риск зарабатывать себе деньги. Если они зарабатывают его себе неправильно, то они завтра, послезавтра закроются, это я вам говорю, как... и тут все подтвердят. И то, что они делают и ведут себе неправильно ну, в бизнесе, это их личная проблема. Мы говорим о тех законах, которые мы сегодня поднимаем. Так вот я помню, год назад мы говорили о том, что в ВТБ, АТБ зашло, помните, на круглом да. таком же столе, а уже и более полугода. Теперь прошел опять год, опять мы поднимаем те же вопросы, и, и оказывается, мы на том же месте. Еще более того, за это время вошли более другие сильные сети, которые вы И много вошло. И ушло. За этот год вошло много сетей, они расширились. Поэтому, может мы не о том говорим. У но... меня все-таки вопрос закончу дальше. Свой. Господа депутаты. Вопрос. Я поднимал его уже не один раз. Где ваше обращение к областному совету, к Верховному Совету, к премьер-министру, к Верховной Раде, где ваше обращение о том, чтобы и внести изменения в законодательную базу, запретить сегодня заходят все супермаркеты, они никем не контролируют, Они откровенную ведут торговлю по-черному. Никуда налоги ни в Киеве не платят, ни здесь. Крыши у них все в Киеве. Крышует кто угодно. Где ваше депутатское обращение по этому вопросу? Мы же это не первый раз. Чтобы опять собрались, Можно пар спустили, конечно. Ну, за родственными депутатами в комиссии мы собираемся первый раз. Тогда у меня есть пропозиция для депутатов, как для комиссии. Звернуть до главы ассоциации, да, Анатолий Иванович, кто разом с депутатами, Зробити таке звернення, підготувати таке звернення, винести на розгляд підприємців, якщо їх таке звернення, ну, якщо їх таке звернення у довготворі, ми от, від депутатів Сумської міської ради зробимо таке звернення на сесії. сесію. Ну, всі заповню. Я... Заповнюю. Владимир... Ви, ви ж депутати, ви же і колеги наші. Владимир, Викторович, я, от я на... ну правильно, товарищ выступал, я только одно зауваження скажу. Мы, вот за такие, как и вы, вот он, я, мы же не влада, мы депутаты, так? Николай, вот пожалуйста, никогда больше такого не говорите. Мы не влада, вы влада, потому что вы, и только вы, решением городского совета, сессии утверждаете бюджет, куда какие деньги девать. Питаш, не, не мэр. Вы не даете договорить, мэр. Вы не даете договорить. Якщо ми зібралися в тому році і зібрались сьогодні, а вас це питання теж цікавить, кого виживаємо? Цікавить? Ви ж ви знаєте, мені, мені Я не вас, цікавить воно все. Цікавить любого, хто тут сидить у залі. Кожен сьогодні сам собі розуміє, що при такій е, ситуації ще год півтора і бізнес звернеться. Так є сім. Ми, допустим, де не змогли зібрати. Що ви не заставляєте не ініціюєте? От ми і зробили проєкт програми, так не сказати, шах вперед. Давайте ми її. обговоримо, обговоримо. Внесемо зміни, які треба, і будемо працювати над нею. Я вам скажу більше. Ми робочу групу створювали з Демурой в той Кадесі. Я просто, щоб зрозуміло, що питання можна рішити депутатськими силами значно ефективніше, ніж владою. Ми цю робочу групу підписали керівниками області. Але коли ми почали провіряти АТБ і всі прочі, то правильно ви сказали криші, то як? я не можу гарантувати, але керівники області вимушені були відізвати свої подписи. І тоді ми домовилися з ним, Юрій Палич, тоді токар, що ми його затвердимо комісію і будемо продовжувати цю роботу. Тільки... Тоді, ви ж не дослухали. Ми з ними сіли Демура, я, Юрій Палич і Токар. Ми домовилися, що ми. Вони підтримують, вони підтримували через прокуратуру все, ми продовжували цю всю роботу і перевірки. Тому, якщо ми хочемо щось здвинути з міста, це тільки разом можна зробити. Якщо це буде хотіти Ігор Олександрович, як голова комісії, там, чи я, чи ну, нічого не вийде цього. І ми ж сьогодні неправильно, що ми обговорюємо сьогодні, чого Ігор Олександрович буде обговорювати ще через тиждень, чого ми винесемо на обговорення обласної з вами ж будемо обговорювати, для того, щоб депутати і обласної ради, і міської ради, їм не треба це говорити. Вони це розуміють, що треба, ми кошти там будемо проставляти з вами, дивитися, які треба, от з ними. Ну а щоб останні зрозуміли, що це питання архіважне. І щоб вони на сесії підтримали це рішення. Якщо ми просто винесемо цю програму проєкт, ви повірте, що її можуть і не прийняти з першого, і другого разу. За одного тільки положення, яке там є. А коли ми обговоримо і создамо таку ситуацію, що її не можна не прийняти, тоді ми її приймемо. А як таку ситуацію? Якщо дозвольте, закінчу, можна? Нікола, перше. Я прошу більше хто не говорити, що ви не власть. Депутаты являются властью, которые принимают решения. И решения городского совета обязаны выполнять исполнительные органы. И бюджет в том числе. И только от вас зависит, только от вас. Если вы выполняете обещания предвыборные, только от вас зависит, сколько вы проголосуете, аргументируете, проголосуете бюджет по всем статьям. В том числе на эту программу. Третий год мы нашей работодавцами организации пытаемся доказать, чтобы вы внесли в программу э, деньги на аналитику, на то, чтобы изучить опыт. Что нам нужно производить в городе Сумы? Не, что мне поду, вздумается, кому-то другому вздумается. Впервые я вижу в программе, что вы предложили и делать анализ других регионов Украины. Спасибо, что сделали анализ России, Белоруссии, Казахстана. Но поверьте, поверьте, наверное, наверное, не за этим будущее Украины. Нам нужно принимать опыт Польши, Литвы, Эстонии, которые за год поменяли ориентацию. Из советской капиталистической стали совсем другого уровня жизни. Наверное, их опыт принимать надо. И второе, без научного анализа, оплачиваемого бюджетом анализа. Что, какие виды продукции перспективно производить в городе Сумы? На что направлять эти деньги? На что направлять наши усилия? Какие нам производства нужно отправить, чтобы они были востребованы? Что с того толку? Я начинаю что-то производить, оно не, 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 не нужно, никому будет. Через год или через два. На это нужно деньги, чтобы наука нам подсказала и практика. Практика прежде всего не Казахстан. Поверьте, в Казахстане мы мало что полезного себе найдем. В Беларуси, которая держит только на дешевом сырье из России. Давайте же прекратим в Беларуси поставки дешевой э, сырьевой базы и все. Нет экономики Беларуси. Как сегодня мы из-за этого очень дорогих сырьевых ресурсов. Поэтому пока не выделим мы деньги. Третий год мы поднимаем вопрос. Третий год. Что нужно выделить деньги, чтобы научно обоснованно сделать вывод, какие производства нужно открывать в городе Сумы. Тогда, тогда предприниматели сегодняшние и завтрашние будут понимать, что а, это нужно. И если еще, вот здесь впервые наконец-то я увидел, что закрыть договор между городской властью и э, магазины торговой сетью на э, то, что местная продукция будет ими покупаться. Слава тебе, Господи, лед, лед вот здесь тронулся, но Без денег, без механізмів це не строїться. Я думаю, ну я не готов далі, я до кінця не дочитав, тому що в мене було. Ми ж не ставимо задачу сьогодні обговорити програму. Ми просто сьогодні зібрали, щоб кожен взяв її то лі на електронний, то лі так зайти, щоб вдома обговор... подивилися і обговорити, і продуктивно внести, не критикувати, а внести так, як ми бачили пропозиції. І ще один штрих вам. Скільки разів на, на обласній раді я вставав і говорив, що основна задача обласної громадської ради переадміністрації взяти під контроль роботу, як громадськість, взяти під контроль роботу депутатів, яких ми вибираємо. Мене ні раз не підтримали. Я давайте я підтримую, підтримую давайте ще раз піднімемо, що не не на громадській не раді не депутати, яких... Ми вибираємо як люди повинні звітувати голови комісії обласної ради. Хай звітують, що вони роблять. Голови комісії міської ради. Хай виходять і звітують, що вони роблять. Ми, ми звітуємо. Ми і ми наш пище, Ні, я, я ж таки вам не услышав ответ. Хочу услышати передасвічить ваше виділення депутата. Скільки денег? можно рассчитывать на по получение этой программы Владимир, и Владимир, и можно я вам тоже штрих скажу я, да, я представитель можете... ну хорошо, сейчас отвечу я как представитель фракции партии регионов три раза голосовал за бюджет так вот, от вашей организации работодателей на фракцию партии регионов не было ни одного письма с просьбой о выделении денег на аналитическую работу и поэтому говорить, что мы за что-то не голосовали, а вы три года уже предлагаете по-моему, неправильно. Я не слышал. Я первый раз об этом слышу. Это первое. Второе. У нас есть мисский голова, который говорил и говорит, что в этом городе за все отвечаю я. И в основном бюджет, бюджет распределяем. В основном он. Да, голосуем мы. Это вам правда, та, которая у нас есть. Сунский мисский раз. Ну давайте я вам отвечу. Поэтому давайте мы от комиссии вместе с вами я лично, честно, даже не представляю, о какой сумме идет речь. Я так понял, 200 и 250 тысяч это сумма, поднятая на смех. То есть нас интересует 25 миллионов, 2,5 миллиона. Я честно не понимаю. Поэтому мы ждем от вас предложений. И мы как комиссия будем предлагать. Я, честно, не понимаю, о какой сумме идет речь. То есть нам надо по новой а Зачем? Нет. Зачем надо оно? Программа. Предложите, вот о как, какой сумме Вот вы ж хотите какую-то аналитическую мы работу. Просили, мы просили на коррекционном совете не один раз выделить 250 тысяч да. на проведение конкурсов. Конкурсов. Москва, вот здесь пример очень положительный. В Москве до Москвы доходят молодые люди, начинают с школьников и любым возрастом делают свои предложения, и они проходят конкурс. И за то, что победил, и этот конкурс имеет в виду свою перспективу по развитию этого вида деятельности, он получает приз, он получает от бюджета, получает награду за то, что его знаниями могут воспользоваться другие. Я предлагал не один раз, когда Липова начал вопрос давать, а как-то мы куда мы эти деньги денем, предлагал, если победитель корпуса, конкурса деньги бюджетные, нет проблем. Городская власть имеет право первой использовать этот, ну скажем, ноу-хау или как угодно назовите его, бизнес-план, бизнес-проект, первое, сделать коммунальное предприятие и производить эту продукцию и зарабатывать в бюджет деньги. В том числе. Нас не, нас не поддержали о том, что нужно выделять деньги на проведение этих конкурсов. Они нужны, весь мир так идет. Молодые люди, чтобы имели возможность показать свои какие-то там суперзнания, супер идеи, но не бесплатно, это нормально, когда стимулируется? Создание любого коммунального предприятия это 10 шагов назад. И весь мир не может идти по пути создания коммунальных предприятий. Это у нас. Это я больше, это чем Это у нас коммунальные предприятия. Значит, давай, давайте, объект. если 200, я так понял, что 250 тысяч это 000. мало. 250 тысяч мы просили на конкурсы и второе на научно обоснованную разработку ну, видения, там, далее, программы, анализа. 50. Что нам нужно ну, про 50 производить? 50. Деньги, кому будут Кому? От кому ми отримали. Можна доповнити це это в этом же направлении. Владимир Вікторович, да, не спорить. Підіжіть. Ми, цього... ми для цього зібрались. Ми вам дали просто проєкт. Ви сядьте, подивіться по заходам, подивіться, по... що додать. І приблизно проставте ваше бачення в деньгах. а потім обговорюватимемо ще. Вот на комиссии Игоря Александровича обговорили. Мы для этого и сделали проект, чтобы подумать это разом. Для того, чтобы разом подумать. Для того, чтобы нам... Человек, я, я прошу честь. Для того, чтобы это дело делать, нам надо для себя понимать все-таки. На что мы можем рассчитывать? Бюджет города, суммы на этот год есть? Есть. Понятно, что ни 20, ни 30 миллионов никто не выделит. Но вы же, как депутаты, могли бы все это сказать, на что можно рассчитывать? Лишнего, чтобы не писать, а под деньги, которые можно будет программу и создавать. Мы можем сегодня навоять такое, что только бюджета не будет. Мы же к вам с предложением, чтобы вы, мы к вам обратились, дайте предложение. А мы будем уже тогда просить. Вот 250 нормальная сумма. Значит, будем просить, Ну, будем просить 250. Мы можем записать, тогда... мы можем записать такие пункты. Всі кошти, які надійшли в бюджет, це прогнозник даних по галузях, які написав Михайло Іванович, подав у програму, там половина направить на розвиток, на інвестування малого і середнього бізнесу. Можемо написати такі? А чого це ми не можемо Якщо в програмі є, все законно. Якщо є в програмі, Я такой немножко потеряшки приглашали, мне звонили и приглашали на собрание по поводу встречи вот бояринцева, вот те замечания, которые были. Оказывается, мы обсуждаем программу, которую только сейчас вручили. Ну хотелось бы, чтобы как-то сообщали на, на, на будущее более конкретно, конкретно, куда идти, к чему готовиться. Теперь по поводу программы, то, что я успел опять же. По поводу финансирования. Есть постанова Кабмина, где сказано, от бюджета полпроцента на развитие, малого, на развитие предпринимательства. Если бюджет миллиард, 500 тысяч, все, вот цифра, которая определена Кабмином. Больше не можем, кстати, потому что есть постанова. Ну и меньше как бы тоже не должны. Из опыта у нас выделяется каждый год по 50 тысяч. К сожалению. Хотелось бы, чтобы была сумма 500 тысяч. Теперь по поводу самой программы, то, что я увидел, вот знаете, первый, первый взгляд, когда пролистал программу. Это не программа развития малого и среднего предприемства. Это программа петрынки местного товаропроизводителя. Здесь 70% говорится о местном товаропроизводителе. Даже раздел номер три называется. Забеспечение жителей места высокоякисным, доступным по цене продуктами харчевания. Скажите, какое это отношение имеет к развитию малого и среднего бизнеса? Это, это, это не. Да, я извиняюсь, я не хочу, чтобы был базар. Давайте я закончу, а потом, пожалуйста. То есть это не то. Это не тот документ, которым вы его назвали. Следующее. Большая просьба, если даже это останется. Пожалуйста, поддерживая местного производителя, давайте не будем вредить всем остальным. Потому что мы сейчас уже договорились, мы ведем разрешение на открытие торговых точек. Это, во-первых, незаконно, во-вторых, этого нельзя делать. Там есть другие методы законные, как влиять на эти сети. Давайте это делать законно, а не создавать какие-то подзаконные разрешения или еще что-то, регулирующие деятельность предпринимателей. А, дальше. Ну вот, допустим, пример пункта 1.24: Забеспечение организации издействования контроля у сфере цельноутворения, якости товаров, гумок, санитарного и ветеринарного законодательства, испытания, захисту прав споживачев під час действования субъектами господарювання. Следующий пункт – проведення моніторингу ассортименту товарів місцевих виробників у торговых підприємствах за задоволення попиту на них. Блин, это что, поддержка предпринимательства, что ли? Это убивание. Это вообще, это не поддержка. Это, я не знаю, как назвать это. Ну, вы предложения свои в письмовой форме Как вы бачите, мы ж критиковать сегодня все мы. Мы, мы всю половину. И прошлого критикуем прошлого уже 20 лет. А что мы сделали полезно? Всю вторую половину прошлого года мы обсуждали программу развития предпринимательства на этот и, и на 13-14 год. Мы ее уже обсуждали. Ну, в частности, Яншин был, координативно Рада. Ну, поднимите документ, оно у вас есть все. А сейчас просто была рождена какая-то новая программа поддержки местного производителя, и будем ее тащить как малого вы и среднего бизнеса. Вы можете мире. сделать альтернативу? Да, сделайте альтернативу. Вы можете сделать? Она, Она есть. Давайте, вы, давайте, давайте, на я же, я на, давайте ее на комиссию. Ну, давайте ее на комиссию. Что, у вас нема этого, копий? Нет, конечно. А Капи. в порядке, в очередности можно? Я жду уже, когда выговорятся мои коллеги. Это же ваши коллеги. Не, ну очередь была уже когда. Я хочу просто дополнить уважаемых представителей объединения работодателей. В прошлом году, в июле месяце, июль август я возглавляла комиссию по разработке программы поддержки предпринимательства в городе Сумы и предложений в областную программу, которой руководил Яншин и Галина Владимировна была. У нее, очевидно, все протоколы и документы остались. Там были предложения с конкретными суммами по проведению анализа того же, о котором вы говорите, не слышали, не видели. И много еще чего, я ее просто не стала уже брать, потому что все наши предложения были отклонены. И из года в год это повторяется. Точно так же в июле месяце мы плакали и кричали, что вот сети и так далее. Точно так же для того, чтобы изменить ситуацию, я вам скажу. Во-первых, уменьшить нарахування на зарплату, единый социальный внесок. Предприниматели бьются над этим уже который год. Слава Богу, Клименко сказал, что надо. Когда это наконец-то родится, не знаю. А за это время, вот у вас цифры в программе есть. Вы сами уже подтвердили то, о чем мы говорили давно. Уменьшение, уменьшение, уменьшение. Но при этом... Бюджетные поступления от малого бизнеса увеличились. Это есть как констатация факта о том, что увеличилась налоговая нагрузка на каждого субъекта предпринимательства. То, что я вижу каждый день в своей деятельности, это люди идут потоком, закрываются, закрываются и закрываются. Потому что невозможно тянуть эти платежи. Слава Богу, с упрощенкой кое-как справились, нажали, сделали, работает. Теперь Нужно решать вопросы с монополией газа и Облэнерго, потому что буквально все стонут и пищат, и это еще один фактор, который ведет к закрытию предпринимательства. Плюс законодательства только-только успели отбить два законопроекта по, управ... по внутренней торговле, которые направлены на поддержку крупных сетей тех же. А кто из депутатов хотя бы ознакомился, хотя бы вник в то, что там было? Мы, предприниматели, уже сюда не касаемся. Мы работаем через Киев, потому что здесь толку нету. Ходили-ходили, говорили-говорили, спорили-спорили об этих программах. Я год назад, 4 апреля, проводила открытый круглый стол, который наделал много шуму в городе Сумы. Кто из вас пришел туда? Мы приглашение рассылали и депутатам, и замам. Не...